Президент Украины Владимир Зеленский подверг критике решения президента США Джо Байдена не приезжать на саммит мира по Украине, который пройдет в Швейцарии. Во время визита в Брюссель на пресс-конференции Зеленский заявил, что отказ Байдена от личного участия будет воспринят Владимиром Путиным как победа и что российский лидер будет аплодировать стоя. Зеленский подчеркнул, что присутствие Байдена на саммите крайне важно как для самого мероприятия, так и для других мировых лидеров, которые внимательно следят за реакцией США. Он выразил желание, чтобы Байден лично присутствовал на саммите, отметив, что решение американского президента не участвовать в нем является слабым сигналом. Президент Украины также указал на активные попытки России сорвать проведение форума и ограничить число его участников. После неудачи в этом, по словам Зеленского, Москва решила организовать свою параллельную платформу. Он отметил, что есть страны, готовые поддержать инициативу Кремля, что фактически означает их поддержку российского вторжения и войны с Украиной. Прямая речь. Я бы очень хотел, чтобы особисто был присутствием президент Байден. И я знаю, что Америка поддерживает саммит, но мы с вами не знаем, на каком уровне. Я считаю, что это не очень сильное решение. Я вас при всей повазе до До кожної людини в Сполучених Штатах Америки вони нам дуже сильно допомагають, але зараз буде дуже просто: буде саміт миру, який організовує весь світ, а потім також буде щось, що спробує зробити Росія. І я вважаю, що президент Байден потрібен саміту Миру, потрібен іншим лідерам, які дивляться на реакцію Сполучених Штатів Америки. не его, його, це, це тільки буде аплодувати Путін. Особисто аплодувати Путін. Причому стоячи.